Всем привет! У меня на айфоне был сломан экран и разъем. Обратился в сервис Ремобюро. Мне все понравилось, все сделал хорошо. Всем буду советовать. Добрый день! Сегодня случилась большая неприятность, упал мой телефон. По всей видимости, повредился экран. Я обратилась в Ремобе, чему очень рада, потому что ребята смогли оказать мне помощь очень быстро. Всем привет! Большое спасибо за выполненную работу. Очень вежливые консультанты, очень хорошие мастера. Телефон сделали хорошо, качественно и в срок. Большое спасибо.